У дизайнеров сейчас есть в основном 4 материала, которые они используют для акцентных стен в квартире. Мы реализовали сотни проектов, и на каждом из этих проектов решение практически всегда повторяется. Первый материал, который они используют, это декоративные панели из дерева. То есть это может быть массив, ЛДСП или шпон. Второй материал, который они используют, это вот такие полиуретановые панели. Вот это, кстати, это один из самых популярных видов этих панелей, вот с такими вертикальными полосками. Третий материал, который они используют, это фрески. И четвертый материал, который они используют, это керамогранит. Но керамогранит в основном используют в кухнях, гостиных, в каких-то просторных. В жилых комнатах в основном их не используют, потому что выглядит как-то грубо. А какие решения нравятся вам? Напишите нам в комментарии.